Глядя на мои видео, можно подумать, что я неуклюжая, неряшливая и неудачливая. Вечно мусорю, что-то проливаю и так далее. На самом деле, изо дня в день я тестирую свой моющий пылесос от House Up, пытаясь найти в нем ту самую кучу недостатков, которые ищут хейтеры. Пока не получилось, справляется со своей задачей на отлично. К тому же у меня маленький ребенок, который постоянно что-то проливает, случайно или намеренно. Поэтому как минимум мамам с детьми рекомендую от души. Как максимум потратить меньше 20 тысяч и получить сухую и влажную уборку как 2 в 1 нужно всем. Так что артикул на свой пылесос оставила в описании.